которая называется Нирмальма Кагие. Это очень традиционное обращение такой музыки э, к принципу материнства. Это обращение к матери, э, к принципу чистоты. Э, в Индии очень э, чтится э, женщина, очень чтится материнство, э, считается священным. Э, а чистота, этот принцип невинности, это вообще считается первоначалом всего духовного на земле. И еще я предложу, попробуйте, пожалуйста, если захотите, эту песню вот активно похлопать. Мы пели песню в жанре кавари. В кавари очень традиционно часть музыкантов, они просто садятся и только делают, что хлопают. Почему это особое искусство, как правильно хлопать, чтобы это было определенным образом. Это вроде бы просто такой веселый или эстетический момент, но на самом деле все очень мудро э, в этих произведениях тысячелетних. Э, дело в том, что наши ладошки – это э, очень э, тонкая вещь. Вы все знаете про методы лечения через пальцы, иголками всякими и так далее. Это все основано на том, что здесь находятся проекции вот этих тонких наших сфер, тонких центров, можно сказать. И когда мы э, таким образом массируем ладошки, то происходит что-то очень-очень благоприятное. Поэтому хлопайте почаще.